Добрый день, дорогие друзья, с вами Саша Карагандинский. Вот так мучу я свой камин. Будет примерно вот так выглядеть. Один уголок будет вот так выглядеть. Потом камин. И вот будет выглядеть второй уголок. Теперь мы его еще застрахуем, или как там говорится, этим яртером сделаем. Еще доложим плитку и будем ставить камин. И поставлю дальше видео уже, где стоит камин. Всем добра, удачи, чао-чао. Доброе утречко, дорогие друзья, с вами Саша Карагандинский. Вот так у нас получился уголок. У меня не обессудьте, я не волшебник, я только учусь. Как получилось. Обещал показать, показываю. Всем удачи, хорошего дня. Чао-чао. Добрый день, дорогие друзья. С вами Саша Карагандинский. Ну что, погнали наших городских. Зажигаем. Так. Фокус не удался. Добрый день, дорогие друзья, с вами Саша Карагандинский. Вот набил я дырок здесь, сверху пробовал. Я перепробовал все, ребят. Вышел к идее вот такой. Там много вопросов было, где труба. Вот труба. Вот. Сейчас буду зажигать и пробовать, есть ли там дым или нету. Оставайтесь с нами. Вторая серия. Чао-чао. А он тоже выложил ее? Ну, конечно. Ах, все. Что закрыл? Алло. Я в шоке.